25 февраля уважаемый Эмомали Рахмон принял председателя Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации Валентину Матвиенко. На встрече были рассмотрены состояние перспективы дружественных отношений между Таджикистаном и Россией в приоритетных сферах, а также межпарламентских отношений между двумя странами. Стороны обменялись мнениями о состоянии взаимодействия двух стран, деятельности межправительственной комиссии и Таджикско-российского межпарламентского форума по развитию стратегического партнерства. На встрече были рассмотрены вопросы укрепления многоплановых отношений между регионами Таджикистана и России, развитие и расширение межгосударственного торгово-экономического сотрудничества, привлечение российских инвестиций в экономику Таджикистана, особенно на региональном уровне. Состоялся обмен мнениями по вопросам развития отношений в культурно-гуманитарной сфере, трудовой миграции и отношений в сфере образования. В ходе встречи стороны также обменялись мнениями о быстро меняющейся политической ситуации в мире, эскалации конфликтов в некоторых регионах, политической ситуации в Афганистане и борьбе с угрозами и вызовами современного мира. В столице с участием широкого круга судей республики состоялся национальный форум по вирусу иммунодефицита человека, правам человека и законодательству. Форум был организован при поддержке представительства программ развития Организации Объединенных Наций в Таджикистане. Все темы, обсуждаемых на форуме, вытекают из содержания и сущности национальной стратегии развития республики на период до 2030 года и национальной программы противодействия Республики Таджикистан вирусу иммунодефицита на 2021-2025 годы и планов их реализации, утвержденных соответствующими решениями правительства страны. Широкий круг участников форума, состоящих из представителей законодательной и судебной власти, прокуратуры, следствия, адвокатуры, экспертов отрасли, ученых и представителей гражданского сообщества, дала возможность обсудить различные аспекты данного вопроса и провести обмен мнениями и опытом по имеющимся проблемам и определить новые пути их решения. На данном форуме назвали одно из главных направлений национальной программы устранения существующих преград и укрепления поддерживающих факторов для предотвращения эпидемии вируса иммунодефицита человека. Также необходимо отметить, что форум привлек международное внимание широкого круга специалистов из Российской Федерации, Республики Узбекистан и Турции, которые приняли участие посредством сети интернет и высказали свое мнение, а также рассказали о мировом и региональном опыте по вопросу противодействия эпидемии вируса иммунодефицита человека. С целью популяризации, пропаганды, чтения и просвещения ежегодно Государственная республиканская детская библиотека имени Мирсаида Миршакара проводит республиканский фестиваль «Неделя детской и юношеской книги Таджикистана». В связи с этим важным мероприятием в библиотеке прошел республиканский семинар на тему «Книга. Источник науки и просвещения» с участием представителей Союза писателей, Министерства культуры, Министерства образования и науки, руководителей и сотрудников городских и районных библиотек, издателей, ученых, писателей и специалистов книжной отрасли. На семинаре были заслушаны доклады на тему «Чудеса искусства красноречия», роль книги в национальном самосознании, светоч знаний, роль книги в мышлении подрастающего поколения, неделя книжной радости, книга «Солнце небосклона нации» и другие проблемы книжного дела. Участники семинара также обсудили вопросы, относящиеся к роли книги в формировании науки и просвещения, деятельности сотрудников библиотек, условиях хранения книг и обслуживания читателей, составления и исполнения указаний, поручений, планов мероприятия, а также важные мнения и созидательные рекомендации и предложения. Было также подчеркнуто, что главной задачей библиотекаря является доставка книги читателю и оказание качественных и своевременных услуг. Необходимо также внедрение современных передовых технологий и методов для своевременного и качественного предоставления необходимой информации для читателей и создания электронных библиотек. Библиотека и чтение книг в наши дни не потеряла свою актуальность и остается главным и важным средством познания, просвещения и образованности, воспитания и нравственности для человечества. В стране стартовала кампания по посадке и севу различных видов сельскохозяйственных угодий. В эти дни во всех дихканских хозяйствах страны активным ходом идут подготовительные работы. Земледельцы района Вахш намерены путем профилактических работ подготовить необходимую технику, чтобы в итоге на площадях провести сев хлопка и других различных культур. Для сева хлопка сырца со стороны опытных специалистов на более 49 технических оборудований были проведены профилактические работы. Подобная инициатива также активно внедрена и
в районе Джайхун. Здесь со стороны агрономов была организована и проведена выставка сельскохозяйственной техники. Сельскохозяйственная отрасль развивается благодаря использованию вовремя работы тракторов и комбайнов, также другие виды агротехники. Благодаря приобретению независимости экспорт высококачественных товаров в зарубежные страны дал возможность нашим продуктам попасть на мировой рынок, что способствовало представлению нашей страны во всем мире, также улучшению уровня жизни всего населения. На первый взгляд, кундаль кажется не такой уж сложной техникой, а на самом деле требует колоссального терпения и точности. Кундаль – это красочный, сложный вид орнамента, где важную роль играют и цвета, и объемный контур. Кундаль переводится как «райские цветы», а на нашем родном языке слово происходит от ветка дерева, то есть выпуклый, рельефный, выпирающий. И если сейчас этот контур вырисовывают при помощи цемента и покрывают краской, то ранее ее использовали с помощью красной глины и смолы абрикосового дерева, а также покрывали золотом. Об этом древнем таджикском орнаменте искусств более подробно было рассказано в Таджикском государственном институте изобразительных искусств и дизайна. В ходе мероприятия было подчеркнуто, что раньше таким витиеватым разноцветным орнаментом украшали дворцы, правителей и купола крепости. Сегодня кундаль тоже символ роскоши. Его используют для больших сооружений, чтобы показать значимость. Традиционный цвет фона синий. Также для разнообразия используют розовый, голубой и лиловый. Но это классическое сочетание. Сейчас мастера могут писать и на свой вкус.